Здравствуйте! В этом ролике мы рассмотрим интеграцию RegionSoft CRM с системами IP-телефонии с помощью RegionSoft Web Connector Manager. Рассмотрим мы ее на примере интеграции с виртуальной АТС Мегафон. На этом компьютере у нас уже установлен RegionSoft CRM и RegionSoft Web Connector. Перейдем в управляющее приложение RegionSoft Web Connector Manager и настроим подключение к базе данных. Настроим подключение к серверу лицензий и перейдем непосредственно к подключению АТС. Выберем тип АТС, в нашем случае это i2Labs, мегафоновская АТС настроена именно на этой платформе. Мы видим, что здесь есть несколько полей, которые необходимо заполнить. Перейдем в личный кабинет виртуальной АТС Мегафон. Перейдем в настройки, нажмем кнопку интеграция с CRM, выберем интеграция с вашей CRM, введем RegionSoft CRM, адрес виртуальной АТС скопируем в поле URL IP ATS, ключ для авторизации скопируем в поле токен ATS, сгенерируем токен Web Connector, вставим его в поле ключ для авторизации в вашей CRM. Далее необходимо скопировать URL Web Connector в поле URL Web Connector и адрес вашей CRM. Здесь я не буду подробно останавливаться на том, как опубликовать RegionSoft Web Connector в сети интернет. Мы воспользуемся отладочной утилитой ngrok, чтобы получить URL. Скопируем, вставим в поле URL Web Connector. Аналогичное поле ставим в поле адрес вашей CRM, но здесь мы допишем i2Labs, чтобы Web Connector мог понять, что события приходят непосредственно от этой платформы. Далее, если нам необходима интеграция с виртуальной АТС в плане настройки умной маршрутизации, нажмем кнопку «Настроить», добавим необходимые нам номера внешние, настроим интеграцию со стороны виртуальной АТС Мегафон. В RegionSoft Web Connector Manager перейдем на вкладку «Маршрутизация», выберем необходимую нам схему перевода входящего звонка. Остановимся на стандартной, где сначала звонок идет на специалиста, если специалист отсутствует в системе или отключил прием звонков, идет перевод на куратора. И таким же образом, если куратор недоступен, перевод идет на номер по умолчанию. Сохраним настройки. Номер по умолчанию мы выберем 701, это номер нашего первого пользователя. Здесь также можно настроить номер очереди. Что такое очередь? Очередь это группа номеров. В терминах виртуальной АТС Мегафон это отдел, на который звонок идет по определенной схеме, то есть это либо, соответственно, звонят все номера одновременно, либо звонок идет по очереди, либо каким-то другим образом. Как управляет очередью RegionSoft Web Connector? В случае, если пользователи, которые подключены к RegionSoft Web Connector, находится в сети и прием звонков у них включен, то он их автоматически добавляет в эту очередь. Если же пользователь выходит из сети или отключает прием звонков,
он из этой очереди исключается. В случае с виртуальной АТС Мегафон мы можем указать не номер очереди непосредственно, а идентификатор ее. Ну, допустим, в нашем случае это будет идентификатор Sales. Сейчас я покажу, как узнать идентификатор очереди в личном кабинете виртуальной АТС Мегафон. Мы заходим в настройки, во вкладку «Отделы». Здесь мы выбираем необходимый нам отдел, то есть очередь. И вот помимо внутреннего номера, который здесь использовать нельзя для интеграции, у нас наверху есть после последнего слэша идентификатор. Мы его можем скопировать или запомнить и, соответственно, вставить в соответствующее поле в Regionsoft Web Connector Manager. Далее перейдем к сопоставлению объектов. Это необходимо для того, чтобы Regionsoft Web Connector мог сопоставить внутренний или внешний номер с, соответственно, пользователем CRM или источником информации. Добавим сначала пользователей. Выберем пользователя, администратор, и введем его внутренний номер 701. Например, добавим еще пользователя Бардов и укажем внутренний номер 702. Также дальше добавим номер внешней линии. И соотнесем его с источником информации в CRM. Здесь источники берутся из встроенного справочника, который вы можете изменить. Чтобы сохранить настройки, закроем окно Regionsoft Web Connector Manager, перейдем в службы и перезапустим службу. Далее перейдем к настройке на стороне Regionsoft CRM. Запустим Regionsoft CRM, зайдем в базу, зайдем в администрирование, пункт меню пользователя, выберем пользователя-администратор, которого мы только что настраивали. На вкладке телефония перейдем в вкладку Web Connector, включим интеграцию с Regionsoft Web Connector, укажем IP-адрес сервера Web Connector, в нашем случае это localhost. Укажем токен Web Connector, мы его можем получить опять же из Regionsoft Web Connector Manager. Копируем, ставим, нажмем кнопку «Сохранить». Перезайдем в CRM. Итак, мы закончили первичную настройку Regionsoft Web Connector. Продемонстрируем возможности интеграции. Чтобы позвонить из CRM-системы, достаточно зайти в карточку контрагента, нажать кнопочку с значком трубки, выбрать соответствующий номер. В софтфоне или на железном телефоне поднимаем трубку. Пожалуйста, подождите. И у нас идет отзвон в сторону клиента. Здравствуйте. Благодарим вас за обращение Повесим в компанию. трубку. Мы можем обновить табличные части. Вот у нас здесь заранее настроенное событие автоматически сгенерировалось, а во вкладке «Звонки» появился звонок. Мы можем двойным щелчком отзвон в сторону. Здравствуйте. Благодарим вас за обращение в компанию. Далее
проверим работу интеграции с входящими звонками. Для этого эмулируем входящий вызов. С неизвестного нам номера. Как мы видим, звонит неизвестный клиент. Мы можем взять трубку. И, соответственно, из уведомления мы можем из контекстного меню зарегистрировать нового клиента. Мы видим, что у нас автоматически подставился здесь номер телефона. Давайте назовем его каким-то образом. Допустим, это у нас будет тестовый контрагент. Сохраним. И закончим разговор. Как мы видим, событие «Входящий звонок» автоматически записалось. В звонках также появилась запись о звонке. Что же произойдет, если мы позвоним уже существующему контрагенту? Для этого повторим звонок на этот номер. Итак, мы видим, у нас появился тестовый контрагент, уведомление, и также в Caller ID подставилось название контрагента. Из уведомления мы можем открыть карточку клиента. Закончим разговор. У нас опять же появилось событие, появился звонок. Чтобы включить или отключить прием вызовов в CRM-системе, мы можем чекбокс «Прием вызовов» на нижней панели CRM-системы выключить или соответствующе включить. Далее перейдем к отчетам. На данный момент в CRM-системе есть во вкладке «Оперативные» отчет по звонкам. Мы можем выбрать, например, администратора, за сегодня показать все звонки. Вот мы можем увидеть, что у нас здесь было 2 исходящих вызова и 2 входящих. Итак, мы закончили с основной функциональностью RegionSoft Web Connector в плане интеграции с RegionSoft CRM и виртуальными АТС на примере виртуальной АТС Мегафон.